Дослар, мы сегодня встретились с пятикратным чемпионом Крымского футбольного союза Дилявер Нуридинов. Дилявер, багышла, но у тебя так много регалий, что я не все запомнила, если можно. Я знаю, что ты очень скромный, но все же, давай напомним. Трехкратный чемпион студенческой лиги России, признавался лучшим игроком много раз в премьер-лиге, становился лучшим бомбардиром и лучшим игроком. Вау! И сегодня Дилявер уже ушел с футбольной карьеры и занимается тренерством. Если можно, мы поднимемся в твои владения. Можно. Для Дилявера Нуридинова любовь к футболу семейная, унаследованная. Еще в детстве отец привил ему страсть к азарту игры, к особой атмосфере поля. Именно эта подаренная отцом любовь стала тем топливом, что вело его через всю карьеру. В обычной семье родился. Отец был тоже футболистом, и как бы гены дали свое. Я начинал в селе своем, в Сакском районе, в селе Сизовка, то есть маленькое село. Я ходил в секцию, мне понравился футбол, я жил этим. В 12 лет я уехал уже с дому и приезжал раз в полгода домой. И так началась моя профессиональная карьера футболиста. Меня пригласили в Мариуполь на просмотр, я поехал, один поехал. 12 лет. Нормально же? И там уже меня оставили в спортинтернате в Мариуполе. Назывался Ильичевец. Свой первый профессиональный контракт Дилявер подписал во Львове. Ему тогда было всего 16 лет. Я играл там 2 года. Оттуда меня забрали в ФК Полтава. Это уже на ранг выше команда была. Оттуда я перешел в Сталь Днепродзержинск. И потом после этого этапа я приехал в Крым и играл в ФК Евпатории 7 лет в Крымском футбольном союзе. Дважды с профессиональной лиги выходил выше рангом, то есть со второй лиги выходил в первую лигу. Это было в Полтаве, в ФК Полтаве, и это было в Стали Днепродзержинске. Становился лучшим молодым игроком в этих лигах. А когда уже приехал сюда в Крым играть в Евпатории, то, наверное, это был мой пик. То есть все награды мои лучшие, это, наверное, в Крыму здесь, в ФК Евпатории. Трижды чемпион в составе ФК Евпатории. Взяли 2 раза кубок, выигрывали. Я становился лучшим бомбардиром, лучшим игроком. В каждом сезоне, можно сказать, какую-то забирал награду какую-то. С 2015 по 2022 годы он стал лицом крымского футбола. Свои значимые титулы он завоевал на родной земле, и это наполняло их особым смыслом. Меня и знали как крымского татарина, поэтому это тоже важно, откуда ты, что ты, кто ты. Это важно очень. И я всегда гордился, что я татарин. Сегодня Дилявер сам стал наставником. Его тренерская миссия обрела 2 формы. На поле он передает свой опыт юным футболистам, а в тренажерном зале помогает другим ставить новые спортивные цели и укреплять тело. Он знает, что основа чемпионского характера – это не только техника, но и физическая мощь, выкованная в упорных тренировках. В первую очередь терпение, потому что это тоже нелегкий вид спорта, тяжелый. Родители должны смириться, что он будет все время в болячках, в травмах, ноги сломаны. То есть родитель должен к этому быть готов. Совет бы дал еще, как и в любом другом деле, ты должен быть погружен полностью, быть дисциплинирован, все время тренироваться, все время находиться с мячом, где бы ты ни был. Режим, то есть ты должен отдаться этому делу полностью. Как говорится, 95% труда, 5% таланта. Так как я завершил карьеру, хотелось бы уже воспитывать поколение детей. И хочется, чтобы они что-то полезное взяли от меня, то есть и я им показал. В будущем хотелось бы открыть детскую футбольную юношескую школу и развивать ее, чтобы наш народ, наши люди приходили, отдавали своих детей на футбол, чтобы они были здоровыми, профессионалами и чтобы добивались самых высоких результатов. Ты должен быть работоспособным, дисциплинированным и верующим человеком, я так считаю. Религия помогает человеку в том плане, ты становишься более уважительным, ты уважаешь старших, то есть много плюсов есть в этом. Вера и труд.